Да! А пожелай ты им ни пуха, ни пера. Привет, я твой новый подписчик. Очень приятно, Виктор. Да! Пусть не по правилам игра. Да! И если завтра будет круче, чем вчера, прорвемся, ответит опера. Прорвемся! Опера, да, это опять я. На-на-на-на-на-на-на-на, ни пуха, ни пера. Всем привет, всем привет. Сейчас нахликаешь. На-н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 а. Что за Just Dave, hello. Ты в бане, я в бане. Всем привет, всем привет. Нет, вообще нет. Никогда вообще ментов в роду не было, никак не связано. Просто в детстве пересмотрела этих... Улицы разбитых фонарей. Покажи баню. Да, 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 да. Баню не буду показывать. Я сижу хорошо, так не хочется никуда идти. Ты в бане сидишь, что ли? Да, я сижу в бане. Просто тут, ну, не в самой бане, конечно. Хот-код, привет. Тут такое, ну как верандочка перед баней. Сама баня-то вот там. Тут еще причем не сама даже баня, тут еще предбанник, а там уже дальше баня. За что тебя забанили? Да меня вон тут один чел все время банит, он среди вас. Контент будет, контента не будет. Я просто сижу, просто разговариваю с вами, общаюсь. Приветики, хот-кот. Жду, когда мне напишут по поводу велосипеда, чтобы поехать кататься. I don't understand. I'm too. Hello, hello, hello. Всем доброе утро, дорогие друзья. Забанили. Да, да. Почему-то актив очень хороший по утрам. Садыгов, доброе утро. Вот. Но подарков нет. Ты откуда? Я из Кирова. Эй, Ди, спасибо за подписку. Типа, за что в бане сидишь? Так мать из дома выгнала, говорит, иди. Приглашай в баню, ага. Всем привет, доброе утро, сладкая. Sweet girl. Hi. Нет контента, нет подарков. Ну, тоже верно. Поэтому пообщаемся просто. Нет, не хочу в батл. Good morning, my friends. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да, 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 да. Так оно и есть. Всегда так и происходит. Привет. Всем доброе утро, дорогие друзья. На спящий город опускается туман. Меня теперь забирает. Короче, у меня есть вот такая штука. Иришка Садыгова звучит? Не. Всем привет, всем привет. Вот в этой штуке, это повязка для головы, либо же труба еще называется. Я в ней когда-то каталась на лыжах. Я занималась 6-7 лет спортом где-то лыжами. Вот, и когда были холода, значит, внимание, вы такого еще не видели. Показываю. Значит, берем вот так вот эту штуку, вот так вот ее подгибаем. Всем привет, всем привет. Это когда были морозы в 30 градусов, ну, чуть поменьше, да, мы вот катались так. Ну, сверху еще шапка надевалась, вот. То есть мы, чтобы не обморозить подбородок и наши щеки, надевали ее вот так. Сегодня в прямом эфире у нас лютый контент. Всем доброе утро, дорогие друзья. Вот. Так вот это делалось. Вот, как только становилось тепло... Мы не катались уже в шапках, соответственно. У нас настолько долго лежит снег, что я однажды каталась, когда было плюс 10, был снег, и было очень жарко, и я каталась в футболке на лыжах, внимание. Это вообще трэш какой-то был. Мусульманка будто, нет, ужас. Всем доброе утро, дорогие друзья. Вот. Доброе утро, доброе утро. На спящий город опускается туман. Я сейчас ее сложу и покажу, как я буду кататься на велике сегодня. Вот, и она у меня, не знаю, с какого, с 8-го, наверное, класса. Она все еще жива, здорова, как бы не вижу смысла покупать новую. Всем доброе утро. Это самое сложное, сложить ее нормально.
Это забавно, вообще ужас. Доброе утро, дорогие друзья. Всем спасибо за подписочки, за лайки ваши. Поставьте хоть лайков, я не знаю, потыкайте по экрану. Контент начала показывать какой-то. На спящий город опускается туман. Так, другие песни со сериалов просили. С сериала «Ранетки» могу песню спеть. В Адлере можно иногда так в купальниках кататься. Блин, я, кстати, никогда не каталась на сноуборде. Очень бы хотелось. Давай. Что давай? Я уже забыла. А, из «Ранеток». Про песню, наверное, да? Из «Ранеток» у нас какие песни там? Просто мы такие... Вот, мы ее, значит, сложили аккуратненько. Заплетаем, забираем, значит, хвост сейчас. Ну, я сейчас такой рандомный хвост сделал. А где? А вот. Всем доброе утро. Good morning, my friends. Рус. Раша. Вот, рандомный хвост мы такой сделали. Получается, вам сейчас мы... Я вам покажу ее. Сейчас я ее надену. А нам все это не впервой, а нам доверено судьбой оберегать на здешних улицах покой. Да! А пожелай ты им ни пуха, ни пера. Да. Все, ребят, и никому не холодно. Ну, только мы с распущенными волосами, конечно, не катались мы. Винкс, да, только вместе мы сильные, чудеса творить вольны. И всегда устремлены к победе. На каких фильмах выросла, да? Да. Вот я зашел, зря зашел. Ну, конечно, зря. Блин, волосы там не все забрала, потому что хвост дурацкий сделала. Вот, такая многофункциональная у нас тряпочка. Называется труба. Это все ты, да, это все я. Ой, попочку не буду показывать, I'm sorry. Может, это и не значит, конечно, что мне надо попу показать. Короче, вот так вот я буду. Все, заканчиваем с этими развлечениями. Не пойду я в батл, а то все опять разбегутся, хотя и так никто ничего не дарит. С левыми людьми вообще не хочу в батл ходить. Паша, доброе утро. Ты любишь осколки, тебе надо немного. Моя душа сколько могла бы тебе отдать. Hello, miss young girl, hello. Доброе утро, дорогие друзья. У соседей музыка играет. Круто, вайбы. Всем привет. Спасибо за подписки. Блин, очень много подписчиков почему-то. Опять-таки. Привет, Амирзо. Рокко, hello. Ну что, начинаем выпрашивать, наверное, уже хоть один фловер, но это уже невозможно, ребят. Сидим уже, блин, полчаса без гроша в кармане. Всем привет. Кабели домашнего телефона. Это резинка для волос. А, то, что мне руки нужно постоянно чем-то занимать, да, есть такое. Всем привет. Поэтому и кручу тут. Ты какой город? Я город Киров. Не отвечаю. Катя, возьми телефон. Это он звонит. Всем доброе утро! Блин, пока мне соседка отвечает, я уже успею пообедать, блин. Потом придется еще позже ехать, потому что я уже на сытый желудок не поеду, конечно же. Пойдут какие-то наборы. Я буду наблюдать за тобой первым, хорошо. Доброе утро, друзья, доброе утро. Good morning, my friends. Винкс, только вместе мы сильные. Чудеса творить вольны. You have a Instagram, no. И всегда устремлены к победе. Чего вам спеть тут? Снэпчат, но Снэпчат точно, но
Еще рано обедать. Ну, через полчаса я могу уже пообедать. Вы так хорошо поете. Вау, спасибо, Роб. Мне очень приятно. Кул. Я, знаете, какую песню обожаю? Там, где клен шумит над речной волной. Телеграм, но говорили мы о любви с тобой. Опустел тот клен. Thank you. Поле бродит мгла, а любовь, как сон, стороной прошла. Но мне не этот больше куплет нравится, а сейчас. Ни к чему теперь за тобой ходить. Ни к чему теперь мне цветы дарить. Ты любви моей не смогла сберечь. Поросло травой место наших встреч. Поросло травой. No, Instagram, no.